конечно, выиграли важнейшую игру. И видно было, что ребята играли с желанием, потому что пришел полный стадион. Пришли люди поддержать, и миллионы людей сидели у телевизора. И действительно, никто не был равнодушен сегодня. Я рад, что ребята сделали праздник и себе, и всем людям. Мы действительно в непростой для Украины момент подарили людям радость. За это им спасибо. В, в атаке «Динамо» сегодня сыграло очень сильно, но пропустило эти у меня два мяча и могло пропустить еще больше. Если о неприятном, вот что бы вы сказали об игре в обороне сегодня команды? Да ничего я не скажу. Команда выиграла 5-2 в обороне, вся команда играла. Мы играли против очень хорошей команды, поверьте. И Им нужно было сегодня забивать после того, как мы забили три мяча. Конечно, э, тот потенциал в атаке, который есть в Вертоне, они пытались использовать и создавали моменты. Мы же не играли против какой-то команды ниже уровня. Это очень высокого уровня команды. И то, что они создают моменты, это абсолютно нормально. В первом тайме немножко не было подбора, во втором, но как сыграли защитники, наверное, они действительно отдали все силы и желания на поле. Не только Драгович или Хачериди. Вся команда играла в обороне и действительно старались играть компактно. И что-то получалось, что-то нет. Но это одна восьмая лига Европы, здесь очень серьезные противники. Это, мы не играем против команды, которая закрылась. И мы изначально знали о том, что Эвертон это не та команда, которая сейчас будет удерживать результат. Они старались играть и поэтому создавали моменты. У нас есть три хороших нападающих. Кто лучше, тот играет. Вышел Артем. Тот объем работы, который мы от него просили, он выполнил. Да, он не забил. Но вы посмотрите, сколько Артем бегал, сколько отбирал мяч. Вы сейчас ставите кого-то на номер один, амбакани. Он играл абсолютно удачно на Кубке Африки, дошел до полуфинала. Сейчас вы уже хотите, чтобы от Теодорчик забил мяч, он становится основным форвардом. Посмотрим, будет игра, будет соперник. Будем исходить из соперника и от состояния каждого из нападающих и каждого игрока конкретно перед игрой. Гармаш, пока не готов. Выходить в матчах. Такого уровня, такого накала. Или не выпустили его сегодня по чисто игровым соображениям? Спасибо. Ну, я говорил о Гармыше. Он практически не прошел сборы. Те ребята, которые сейчас играют, у них есть какой-то опыт игры полноценные по 70 минут, 90 минут, и они функционально готовы. К сожалению, Денис практически не проходил сборы. Сейчас на протяжении этого месяца он набирает форму и в такие игры, а каждая игра для нас важнейшая, мы не можем рисковать, да, возможно, можно было выпустить на тайм, на 30 минут, но действительно сейчас практически все замены были вынуждены, потому что с такой командой нужно было очень грамотно и очень компактно играть в обороне. И к концу игры видно было, что ребята подустали, подсели, и те футболисты, которые вышли свежие, они помогли в первую очередь играть в обороне и, конечно, хорошо выходили в контратаку.